На моїй студії чекає ще одна гостя? Це президент, президент студентського парламенту, голова громадської організації Молодіжний рух, молодь за права людини, заступник голови з питань ради з питань молодіжної політики. Ганджел Ганна, вітаю вас! Доброго дня! У вас так багато посад, які ви які ви обіймаєте. Відразу видно, що ви активна людина. Скажіть, будь ласка, Ганна, яке воно студентське життя? В первую очередь, я хотела бы сказать, что студенческие годы, наверное, самые лучшие студенческие годы годы вообще в жизни каждого человека. И, наверное, именно в этот момент люди определяются не только со своей профессией, своим э, таким жизненным, э, жизненный путь свой выбирают, но и в том числе проводят самые яркие моменты, самые интересные мероприятия именно проходят в том возрасте, когда мы с вами живем э, в такие студенчес... студенческие периоды, в студенческую пору. Что касается николаевских студентов в Николаевской области, то я очень хочу сказать, как глава студенческого самоуправления Университета Украины, что студенческие годы наших студентов тоже, я думаю, весьма интересны и увлекательны. Потому что на базе каждого университета по всей стране, и, конечно же, у нас в Николаевской области есть студенческие самоуправления. Студенческие самоуправления это тот орган, который помогает студентам не только проводить хорошо и интересно время, но и в том числе помогают решать будничные вопросы. Поэтому, если же вы студент, и у вас возникают какие-либо вопросы, касающиеся вашего досуга, вашего быта, жизни в общежитии, или же, к примеру, как себя самореализовать, то вы можете смело обращаться к главе вашего самоуправления, к вашему студенческому парламенту или же, или же студенческой коллегии. И я думаю, что всегда эти ребята с радостью вам помогут, направят. И, возможно, именно вы пополните ряды активной молодежи города Николаева и станете таким гордостью активистов не только нашего города, но и в перспективе всей нашей страны. Поэтому будьте активными, присоединяйтесь и к студенческой жизни как можно активней. Потому что я скажу из своего опыта, я в студенческий парламент попала на первом курсе, именно попала, и я ни разу не пожалела. На самом деле для меня это стал таким толчком, чтобы не только реализовать себя, но и помогать находить людей активных, таких же, как и я, и реализовывать различные проекты. Не только в своем университете, но студенческое самоуправление дает также возможность реализовывать проекты по городу, по области. У нас есть замечательное управление по делам семьи и молодежи городского совета, которые помогают во всех начинаниях в сфере молодежных проектов города и конечно же департамент образования науки и молодежи который всегда помогает студентам в реализации проектов и не только потому что департамент образования и науки проводит также и школы лидеров для таких молодых активистов для того чтобы они знали как работать в команде как строить студенческое самоуправление как налаживать взаимосвязь с администрацией института. Именно этому всему вы можете научиться благодаря школе актива при департаменте образования науки и молодежи Николаевского облгосадминистрации. Я знаю, Анна, что вы ближайшее мероприятие, ближайший, ближайший фестиваль, который организовывает эм, ваша э, организация молод, движение, молодежное движение, будет эм, Социальная реклама, да? Да, все верно. Вот. Социальная реклама. Что касается социальной рекламы, действительно, что это за у нас в городе сейчас ну, уже давно стартовал проект. Я думаю, что многие уже слышали, а те, кто не слышал, у вас есть возможность, уникальная, до 21 марта еще прислать нам свои видеоработы. Конкурс социальной рекламы – это всеукраинский фестиваль. Это всеукраинский, называется он, всеукраинский молодежный фестиваль социальной рекламы «Твоим отшима». Почему именно «Твоим отшима»? Потому что мы хотим, чтобы активная молодежь донесла свое мнение на различные сферы, на различные темы. Темы очень разные. Это и права человека, это и экология, тема твоя краина, там где ты можешь выразить и свое мнение касающееся развития нашей страны. В том числе это и социальные темы сфера э, толерантного отношения к друг к другу, э, сфера э, помощи и взаимопомощи друг к другу. Все эти сферы у нас входят в номинации нашего фестиваля. Плюс ко всему, э, это возможность не только отснять видеоролик, также это э, возможность еще э, в сфере фотографии поупражняться, потому что есть номинация «Социальное фото» и «Постер». То есть все ребята нам могут присылать свои, свои работы, можно присылать в социальных сетях, я думаю, что для всех это уже стало такое, вошел в обиход использование социальных сетей, в социальной сети ВКонтакте и Фейсбуке созданы группы, фестиваль, фестиваль твоему отшима, Называется, вы, пожалуйста, вводите, находите эту группу, присоединяйтесь, активно присылайте свои работы. И я хотела бы обозначить, что 25 числа, это 25 марта уже вот-вот, будет проходить сам финал. Финал нашего фестиваля, он будет проходить на базе кинотеатра Мультиплекс, поэтому именно ваши работы могут быть продемонстрированы показаны на большом экране. Это ваша возможность почувствовать себя действительно великим режиссером и реализовать себя в том числе. Поэтому будьте активными, присоединяйтесь к фестивалю, обязательно приходите 25 марта в кинотеатр «Мультиплекс», вход бесплатный, всех вас будем ждать. И, конечно же, перед самим мероприятием, что, что касается постеров и а, фото у нас на улице Советской уже 22 марта это немного ближе будет проходить тоже социальная такая выставка социальный проект просто под открытым небом поэтому тоже приходите и присоединяйтесь будем всех вас очень рады видеть и ждать Анечка а что вы ожидаете от этого проекта я думаю, что этот проект, вот то, что я очень много сегодня говорила о самореализации людей, о самореализации молодежи, этот проект ⁇ один из таких механизмов, которые помогают реализовать себя. Но плюс ко всему, что очень важно, это то, что это дает толчок и возможность выразить свое мнение, показать свою точку зрения не просто на словах но это и визуализировать и донести ее многим людям, потому что этот фестиваль дает возможность не только продемонстрировать на большом экране, все, все ваши работы, но и в том числе это будет большая раскрутка и в социальных сетях, плюс будет в городе Киеве также презентованы все эти работы. То есть это ваша возможность показать действительно свое видение, да, твоему отшима, своему отшима, вы можете показать свое мнение, можно сказать, всей Украине. Поэтому будьте открытыми и показывайте свое мнение действительно всем окружающим. Я думаю, что оно Достойно для того, чтобы на него обратили внимание. Будьте активными. Вот так бы я хотела сказать. Анечка, а кто может принимать участие в этом проекте? Все без исключения? Да, в этом проекте могут принимать участие все без исключения. Мы говорим о молодежи, мы говорим об ученической молодежи, которая учится и в школах, и в проф тех училищах. Мы говорим и о студенческой молодежи, которая у нас сидит на студенческих скамьях. И, конечно же, мы говорим и о рабочей молодежи, о творческой молодежи, которым... Хочется показать себя, хочется присоединиться к проекту, поэтому абсолютно все участники, все заявки рассматриваются. Главное, будьте активными, присылайте свои работы. Анечка, а, а, назовите нам пару имен наиактивнейших студентов, а, которые по... принимают участие в этом проекте. В тему проекте в інших. А у нас, на самом деле, это будет немножко несправедливо, если я буду так выделять, но я хотела бы обозначить, что действительно у нас в городе, на мой взгляд, одних самых активных и студенческих самоуправлений, и общественных организаций. Поэтому я хотела бы, наоборот, пригласить, вот каждому дать Такую возможность, что станьте именно вы самым активным человеком, дорогие зрители нашей Николаевской области, потому что выделять кого-то одного я не могу, потому что действительно в нашем городе, в нашей области очень много общественных лидеров, очень много студенческих лидеров, лидеров общественного мнения. Поэтому присоединяйтесь и давайте делать наш город, нашу область действительно лучше. А я, если у нас еще позволит время, вкратце расскажу еще об одном проекте, который будет вот-вот. Это уже в это воскресенье, 15 марта на базе библиотеки, областной библиотеки имени Гмырева будет проходить такой проект под названием Level Up. Level Up это как раз вот то, о чем мы сегодня много говорили: да, о развитии и возможности реализоваться. Я думаю, что для молодежи это очень важно. И я так немного анонсирую проект абсолютно бесплатный, социальный, но вы благодаря этому проекту получите колоссальный опыт, колоссальные знания. И, безусловно, я бы назвала его на 1, 2, 3. Почему на 1, 2, 3? Потому что э, у каждого участника этого проекта будет ровно месяц для реализации двух целей. То есть один месяц, две цели, э, три встречи с успешными людьми и, конечно же, будет шесть тренингов о том, как э, действительно добиться этой цели. Поэтому э, всем активным жителям нашего города... Особенно к молодежи я обращаюсь. Приходите на 11 часов, стартует проект в областной библиотеке имени Гмырьева, это по адресу улица Московская. Приходите, будем ждать. И э, я бы хотела сказать, что действительно этот проект поможет вам достичь вашей цели поэтапно, разложит для вас все по полочкам, потому что э, зная себя, да, вот в такие вот, когда приходишь на первый курс, на второй, или даже я встречаюсь с людьми, которые уже гораздо старше, бывает очень сложно разложить и расставить для себя приоритеты, вот и понять, с чего же начинать. Вот говоря, да, инструкция для, для, тех, кто хочет начать. Начните. Первый пункт. Поэтому начните с себя, приходите, развивайтесь Один, на 11 часов. 15 марта областная библиотека Нигмурева проводит также ее наша общественная организация «Молодежный рух молод за права людины», студентский парламент Миколаевского межрегионального института развития людины «Университет Украины приходите, будем ждать, я думаю, что для вас это действительно станет тоже таким толчком и ступеньку, ступенечкой вперед, потому что не зря этот проект называется Level Up, то есть что означает уровень выше, поэтому давайте каждый день становиться лучше, ярче, будем гореть как звездочки и дарить это тепло и позитив не только себе, да, быть эгоистами, но и окружающим. Анечка, вы так много говорите про местные проекты. А чи молодежь студентство берет участь в всеукраинских каких-то проектах? Конечно. Вот, как я уже обозначила, не только берет, но и проводит. Вот всеукраинский фестиваль твоим отшима, это действительно всеукраинского уровня мероприятия. Очень много по всей э, Украине проходит проектов, очень много проходит тренингов. И я бы хотела обозначить, что действительно наша молодежь занимает одни из самых лучших позиций в этих проектах стартовал очень интересный проект всеукраинского уровня по взаимодействию с органами власти и молодежи. Называется он «Молодежный противник». Это всеукраинский такой проект, можно сказать, национального масштаба, в котором также Никола... именно Николаевская область, пять городов было, в которых проходил этот проект, в которые приезжали люди из других областей в ноябре с южных, э, с южных городов Украины съехались молодежные лидеры, лидеры управлений по вопросам семьи, детей и молодежи, для того, чтобы обучиться и понять, как же им работать вместе. И э, я бы хотела сказать, что это тоже показатель для нашего города, что именно мы э, встречали такие делегации из города Одессы, из города Кирово Кировограда, и, конечно же, из города Херсона. Поэтому я думаю, что это тоже показатель и хороший пример тому, что город Николаев, Николаевская область э, ⁇ лидер такой, один из лидеров молодежного движения и лидеров таких общественных, глобальных, интересных проектов. Анічка, ем, таке особисте питання. Ем, для того, щоб е, так активно впроваджувати всі ідеї в життя, треба, мабуть, хороше взуття мати. Е, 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 яке ви носите взуття? Інтересний вопрос, питання. Я думаю, що якщо зрителю видно, то я звичайно хожу на каблуках. Е, мабуть, ä, Если мне время позволит, расскажу маленькую историю. Я Давай, да. не особо высокого роста, но у меня был такой случай, когда я была в Ивано-Франковске, тоже на молодежной конференции, представляла Николаевскую область. И мы были в обл. госадминистрации, и в этой администрации, конечно же, все помпезно, все очень большое и огромное. Для меня, такой маленькой, хрупенькой девушки, было достаточно, а, как, немножко я себя там неуютно чувствовала. И вот когда мне предоставили слово, и я выхожу на трибуну, и понимаю, что трибуна мне вот так вот, именно в этот момент я поняла, что мне нужно носить действительно обувь на высоком каблуке.